вами первый канал Dustin Spray. У меня сегодня на канале новая игра Метель. Да, пару бочков Schoolboy Runaway за Алану. Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой ночью. На улице была метель, я шел и скорее вернуться домой. Я думаю, в следующем ролике мы послушаем о отмычка. Да, вообще, мы клетки. Да, в первую очередь, мы Нужно клетки. выбираться отсюда. Надо отсюда выбираться. А я могу закрыть клетку? Я не понял. Опа. Мы котом... О, рыба. Первая рыба. Я даже не понимаю, где мы. Вообще, мы каком-то доме. Да. В каком-то доме мы. О, молоточек. Теперь я понял, наверное, зачем это молоточек. Ой. Не надо. Надо клеточку. Ключ из этого точно. Я один раз только играл в метель. Надо больше клетку. Здесь будет погоди-ка. Что-то здесь не так, я офигею. Да. Во, я ему... Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Я уже подумал, он на молоток смотрит и сейчас что-то со мной сделает. Короче, опа. Здесь есть кирка, я не знаю, как ее сделать. О, работает! А какой сейчас здесь пароль? Сейчас посмотрим. Я не вижу. Я не знаю, как включить видео. Ну давай, значит, вот так напишем. Ну так. Пойдет? Нормально. Понятно. Обязательно так все шумно. Я пошел в клетку. Здесь всегда ловушки. Закрывай! Не надо только говорить. Погоди-ка, что ты здесь? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видео показалось. Спасибо вам, хотя бы не заметил молоток. Спёрный. Молоток твой забрали. А я забыла, это не закрывается. Опа. О, шкафчик. Нормально. Сегодня какой год? Наверное, 2000. Опа. Ничего интересного. Так. О, есть вот это. Сейчас напишем правильный пароль точно. 5, 6, 4, 8. Правильный пароль оказался. Придется опять клеточку. Мою любимую клетку. Опа, садимся. Закрывайся. Сейчас будет опять... Погоди-ка, что ты здесь... Ну, короче, молоток. Опа, погоди-ка. Я сейчас вырежу его слова. Сейчас вырежем его слова. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Нормально. Хотя бы не видел, я спер его молоток. Да, хотя он не увидел. Я спер его молоточек. Это что? Не надо.
Опа, гаечный ключ. Как его достать? Мы не знаем. Да. Я не знаю, реально, как гаечный ключ достать. Первое. Веревку. О, упала веревка. Думаю, не заметит, упала веревка. Я могу ее поднять, он точно заметит. Какой, конечно. Опа, значит, первое, пожарный шкаф. Второе, ключ за стеклом. Огнетушитель 3. И дальше все грязно, я не вижу. Опа. 2013 год. А скульптура новый 2015 год. На 2 года. На 1 год или на 2. Я не знаю. Опа. Надо пошуметь, и я хочу проверить реакцию, когда... Надо пошуметь, точно. Неправильный пароль. Что он думает правильно, и я просто окакусь. Опа. Неправильный пароль. Ну, короче, я опять в клетку, думаю, они его заметят эту веревку, которая упала. Опа, или мне хана. От кого? Я не знаю. На каком-то домике. По-моему, красивый домик. Очень красивый. Опа. Так, Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ёлки-палки! Думаю, не заметит, не надо меня. Не надо, может. А я не знал, ё-моё. Я опять в этом хламе. Да. У меня есть вот это, отмычка, которая поможет. Закрыто. Заперто. У меня есть отмычка. Конечно. Меня зажали на шашлыки точно. Да. Хотя бы я остался жив. Да. Запомним пароль. И сейчас ведем, говорит, генератор, который меня после раз меня обидел и позвонил. Что, давай удалим это? Как? Опа, удалим, не напишем. Так. Вспомним. 8, 5, 6, 4. Пожалуйста, он правильный. Неправильный. Какую? Я, по-моему, все правильно считал, думаю. Опять, похоже, он заметит... Веревка есть. Сейчас он заметит... Я открывайся. Вот, пішов дедушка. Так, погоди. Что-то здесь не Что так. там здесь не так? Видео мог показать. Да, тебе что показалось? Это не я даже ничего. Я даже не вылезал никогда из клетки. Еще у меня такой голос, не надо было. Меня рожает на шашлыки, теперь у меня вот такой голос. Да, логично. Да. Веревку. Опять давай бокс. Значит, вот так смотрим. Ходим. Это оно. Тупой. Пошли в клетку. Вы проиграли. Да. Пока. Всем пока. Были на канале Dawson Spray. Было сегодня на моем канале новая игра. Это Метель. Пока. Всем пока. Были на канале Dawson Spray. Всем пока.